Друзья, привет всем! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня буду устанавливать демпферы замков дверей в свой Rio X, о которых я вам рассказывал в одном из прошлых видео, где у меня была большая распаковка товаров для Kia Rio и Hyundai Solaris. Если то видео не видели, можете вот по этой подсказочке перейти посмотреть. Так вот, буду устанавливать демпферы. Расскажу вам, для чего они нужны по заявлению производителя, покажу, как устанавливаются, протестирую день-два и расскажу, стоит ли их вообще ставить или это пустая трата денег. Итак, у меня это демпферы от компании Mavica. Если что, ссылочку, где покупал, в описании под видео оставлю. В частности, это конкретно демпферы для автомобилей Kia и Hyundai. Комплект из 4 штук, плюс смазка в комплекте и инструкция. Производитель заверяет, что нужны они, чтобы сделать закрытие дверей более мягким и благородным, без металлического звона, и чтобы убрать часть неприятных скрипов в процессе движения, снизив перемещение двери в вертикальной плоскости. Я их и купил для того, чтобы убрать скрипы. У меня двери и так благородно закрываются, потому что я недавно делал шумовиброизоляцию дверей, а вот скрипы от замков у меня появились еще до шумовиброизоляции дверей, именно от замка водительской двери. Кстати, под тем видео в комментарии, где я про эти демпферы вкратце рассказывал, пару подписчиков написали, что у них тоже были скрипы, установили демпферы, скрипы пропали. Надеюсь, мне тоже они помогут. На обратной стороне здесь краткая инструкция, пишут нам, как устанавливать, какой демпфер куда ставить, что они подписаны. Но в моем случае ни один демпфер не подписан, потому что они симметричные, любой демпфер можно ставить на любую дверь. Также необходимо внутрь вот сюда смазочку нанести немного, чтобы установить демпфер было легко на скобу. Но я уже только что пробовал их ставить и без смазки легко устанавливаются. И пишут, что если с демпфером дверь не закрывается, значит необходимо отрегулировать замок двери. Либо сам демпфер вот так вот немного подрезать, сделать его потоньше. Я вам сейчас объясню, почему происходит такое, что дверь может с ним вообще не закрываться. И еще нам пишут, что мы используем материал, похожий на тот, что Volkswagen использует в оригинальных демпферах. Именно от них и появился подобный продукт в приличном виде, а не намотанный изоленте. Он не вредит замку и имеет лучшие свойства, однако мягче пластиковых вариантов, которые вы можете сами, в общем, дочитать, нажать на паузу. Так, все, пойдемте к автомобилю, будем устанавливать. Не обращайте внимания, что у меня автомобиль такой грязный. Я буквально на днях его мыл. Просто сейчас такая погода, что только с мойки выйдешь, и автомобиль опять грязный. А смотрите, почему вообще отсюда может шум исходить из замка дверей. Когда мы проезжаем неровности по грунтовой дороге, по лесной какой-то, лежачего полицейского проезжаем, в любом случае кузов немного играет, и дверь может вертикально, буквально какие-то доли миллиметра играть. И отсюда, из замка, вот отсюда может идти шум. У меня он летом появился, когда я по грунтовке ездил, вот даже с гаража выезжаю по грунтовке, и отсюда ужасный шум вот с этого района идет. Я сначала думал, что это вот эта центральная стойка шумит, но потом просто взял, на ходу дверь немного приоткрыл, и шум сразу пропал. Дверь закрыл, шум опять появился. Стало понятно, что он идет именно от замка двери. Так вот, что дает демпфер? Скоба заходит в замок, защелкивается, но есть небольшой запас. Дверь может немного вверх-вниз играть, поэтому может отсюда шум идти. Я уже и смазкой здесь вот специально смазывал для замков, все равно не помогло. Шум как был, так и есть. Кстати, один из подписчиков писал мне, что смазал смазкой, и у него шум сразу пропал. Мне это не помогло. Так вот, смотрите, берется демпфер, устанавливается на скобу, притом впритык вот сюда, не сюда, а именно вот таким образом. Вот так его ставить нельзя. Почему? Потому что он должен заходить вот здесь вот сбоку, вот таким образом. И получается, у двери нет вот этого хода вертикального. Демпфер встал, дверь уже так не гуляет. Если демпфер установить немного вот сюда, вот видно, где натерто, то фиксирующая вот эта скоба, защелка, будет вот так вот в демпфер упираться, и дверь не закроется. Поэтому надо либо замок регулировать, немного утапливать, либо демпфер подрезать. Я вам сейчас покажу. Вот с ним у меня задние двери, например, не закрываются. Так, прежде чем установить
Давайте послушаем, как у меня закрывается дверь. Она с шумовиброизоляцией, напомню. И, как по мне, звук здесь и так благородный. Слушайте. Теперь устанавливаем демпфер. Попробую сделать это одной рукой. Надеюсь, получится. Вот так вот берем. Вот здесь надавливаем и натягиваем. Все, получилось. До конца его проталкиваем. Демпфер на месте. Теперь слушаем, как закрывается с демпфером. Ну и я вставлю. Давайте сейчас вы услышите, как было без демпфера и как с демпфером. Ну, честно говоря, я разницы вообще не услышал никакой. Может быть, когда я на монтаже буду слушать это видео, когда монтировать буду, может быть, и услышу. А вы напишите, услышали вы разницу или нет? Благороднее стала дверь закрываться или нет? По мне все точно так же. Все, демпфер стоит. Здесь все плотней. Надеюсь, шума не будет. Я денек, наверное, покатаюсь и вам в конце видео расскажу, помогло это от скрипов и скрежетов или нет. Теперь по задней двери. Ну, давайте сразу также покажу. Здесь видно, что замок прям впритык вот сюда к металлу идет. И поэтому, когда закрывается, немного демпфер цепляет. Вот, и здесь видно, видите, где натерто. Давайте установлю его. Видите, перекрыл место, где натерто. То есть сейчас замок будет просто вот сюда упираться. Защелка. Ну, она закрывается, но уже надо прям усилие приложить. Да, шум уже такой глуховатый стал. Вот, видно, даже смазка осталась. То есть я его сейчас отсюда убираю. Слушаем. Ну, так намного легче закрывается. Я на те двери демпферы ставить вообще не буду. Почему? Да потому что, как по мне, двери благороднее закрываться не стали. Может быть, это связано с тем, что у меня шумовиброизоляция дверей, и двери и так скажем, благородно закрываются. Я на те двери поэтому ставить не буду, и потому что от тех дверей, от замков у меня шума никакого нет. Оставлю только на этой двери. Как пишет производитель, они со временем изнашиваются, и у меня, получается, будет 3 запасных демпфера. Поехал я тестировать. Ну, что вам сказать, друзья. Катаюсь с этим демпфером я уже 4 дня. Вот, наконец-то, машину помыл. И, скажу так, никакой разницы в закрытии дверей я не заметил. Как будто бы этого демпфера вообще нет. Опять же, повторюсь, возможно, это связано с тем, что у меня шумовиброизоляция в дверях. И двери и так благородно, так скажем, закрываются. Но зато полностью ушли посторонние шумы от замка. Теперь меня этот шум не раздражает. Раньше реально прям в ухо он мне скрипел, шумел и раздражал этот шум. Сейчас никакого шума нет. И, кстати, буквально полчаса назад один из участников моего телеграм-канала в чате написал, что установил такие же демпферы. Задние двери у него плохо стали закрываться, как и у меня. А вот на водительской у него тоже были шумы от замка, и шумы полностью ушли. Так что демпферы избавиться от шума замка двери реально помогают. Скажу так, если у вас есть посторонние шумы от замка, то рекомендую попробовать демпферы установить. Я не говорю на 100%, не уверен на 100%, что они вам помогут, но мне помогли. Да даже если не помогут, стоимость у них небольшая. А вот если вы хотите, чтобы двери благороднее закрывались, то если у вас есть шумовиброизоляция дверей, не вижу смысла эти демпферы устанавливать. Если шумовиброизоляции нет, то можете, в принципе, попробовать. Заодно в комментарии потом напишите, помогли демпферы благороднее дверям закрываться или нет. А может, вы уже устанавливали такие демпферы, обязательно своим мнением о них делитесь в комментариях. Я люблю ваши комментарии читать, люблю с вами общаться. Все ваши комментарии читаю и по возможности отвечаю. Кстати, друзья, обязательно подписывайтесь на мой телеграм-канал, у меня там много интересного и полезного, особенно если вы владелец корейского автомобиля. Ссылочку на телеграм-канал в описании под видео оставлю. Вот такое у меня получилось видео. Надеюсь, оно вам было интересным и полезным. Если это так, ставьте палец вверх,
Подписывайтесь на канал, впереди много интересных и полезных видео. Встретимся в следующих видео. Всем удачи на дорогах, не болейте, всем пока-пока.